Так, мы хотим расширяться, mm -hmm. вот, то есть мы уже даже начали расширение. Мы есть в Польше есть в Казахстане. И для, для нашей узнаваемости нам нужен стиль свой фирменный. <звы> Нужно <звы> нас нечто, нечто, что на самом деле будет, будет той ценностью, которая есть только у вас и не у кого. <звы> в общем, это храм. Это, конечно, центральное место в городе, это потолки, это огромнейшее, пространство, это много света, это красивенные столы, на них вот так красиво лежат, лежат это все. Но ключевое, это... Но цель, мы делаем нечто, что будет вызывать трепет его воодушевление. Если мы говорим об франчайзи, которую мы хотим это все, все продать, то а, как раз экологичность это на третьем месте скорость на втором месте, а на первом месте у нас грубые броши. И это некотором вроде история Теслы. Мы когда первый раз встречались, там была э, с э, укрпочта, она тестировала дроны. <связывая> Почта и дроны, если же то Гарпочты, даже комбинация. Они Пускал. по отдельности еще как-то в этом месте. Это очень интересный кейс о том, как вообще весь, весь комплекс маркетинга вокруг бизнеса построить. С одной стороны, посмотрите, мы о чем, чем говорим? Мы говорим о визуальном брендинге, но при этом мы демонстрируем открытость этой компании вообще. Рынку, миру, конечным клиентам. Ну, да. ну а идем мы или не идем, мы уже идем. Да. Мы уже вошли в эту воду, мы уже окунулись. да, тут нет, нету пути назад. Сейчас нам нужно понять следующий шаг. Что мы делаем? Мы ждем от вас информацию по картинке. Мы запускаем операторов на нашу станцию старую и новую показываем. Мы продумываем стратегию пиара и продвижения. Мы, мы определяемся вообще, что, еще дополнительно, как Валентин сказал, там, Униформу делаем, не делаем. Байки делаем, не делаем. Вот это Давайте мы продолжим. Я вас проведу в дизайн-студию. Давай, я